Масштабная выставка «Художник. Время. Память» предоставляет уникальную возможность ее посетителям погрузиться в исторические события прошлых лет. В двух залах ЦВЗ представлены более 70 работ современных художников в разных жанрах. Экспозиция выставки позволяет развернуть тему исторического жанра, одного из наиболее значительного в изобразительном искусстве. Здесь представлены живопись, графика и скульптура. В своих произведениях художники изображают исторические события, выражают свое отношение к ним, порой воссоздают для зрителей образы времени и хронику событий, из которых формируется наша память. А вы заметили, что здесь есть работы художников, которые стали свидетелями событий, да? Они сами участники войны, но есть художники, которые смогли благодаря своему таланту воспроизводить эти события. Вот работа Крайникова Ивана Абхазица, он воспроизвел его последний подвиг Хиндругам Хонджия. Да? У нас выставлена здесь работа Заура Ачба, прекрасного, талантливого абхазского художника, который буквально не дожил несколько дней до Дня Победы. И это его последний автопортрет. Это очень важные и интересные факты. И, конечно, вы знаете, вся выставка, она пронизана очень разными эмоциями. Здесь и трагедии войны, и боль потери, и ирония, и жажда жизни. Здесь представлены работы в декоративно-прикладном жанре, как праздник Победы, и некая такая позитивная нота, она в любом случае присутствует. Невозможно не обратить внимание на некоторые интересные факты экспозиции. Здесь представлены работы, которые не выставлялись уже очень давно и хранятся в фондах картинной галереи. К примеру, работа Виссариона Цвижба, 1941 год, ставшая визитной карточкой таких тематических выставок. Впервые картина была представлена и выкуплена галереей в 1975 году. Кроме того, на выставке можно увидеть картину фронтовика Алексея Крайникова «Иван Абхазец», написанную в 1965 году. И вот спустя многие годы эти полотна вновь участвуют в экспозиции. Помимо этого, на выставке представлены работы современных авторов: скульптуры Амирана Адлиба, Виталия Джения, галерея портретов ветеранов художника Руслана Габлия, удивительная графика Тариэла Ампар, представленная Госмузеем Отечественной войны народа Абхазии имени Сергея Дбар. Сегодня наша выставка демонстрирует то, что действительно весь труд, все, что было, вся самоотверженность нашего народа, она представлена пусть небольшой экспозицией, небольшими работами, но тем не менее ярко демонстрирует, что все было сделано не зря. Все, что было сделано, это было сделано для сохранения и развития нашей культуры, для передачи всего нашего достояния, наших замечательных работ будущим поколениям. И сегодня мы можем сказать смело, у нас есть на чем воспитывать будущие поколения, у нас есть по-настоящему талантливые деятели культуры. Абхазская культура отражает, с одной стороны, глубокий философский смысл, с другой стороны, в ней всегда присутствует то, что предшествующий выступающий очень хорошо обозначил как стальной дух. Сочетание стального духа и глубоких философских смыслов порождает возможность особым образом отобразить движение абхазского народа к победе через средства культуры. Некоторые исторические картины, представленные на выставке, отличаются определенной условностью, а конкретные сюжеты вне времени и пространства. Но в целом они обращены к настоящему, говорят посетители экспозиции. Здесь представлена ранняя работа 1975 года, которая называется «Может, увидим» Александра Семенцова. Дело в том, что все художника Алика Семенцова знают как такого радужного, пейзажного, легкого, флюидного. Такие работы – это работы художника-философа. Если мы посмотрим на работу, то мы увидим человека, который на что-то залез и смотрит как бы сверху, на эпоху, на то, что происходит, к чему мы идем, какие перспективы. Потом, после войны, папа создал огромную серию, которая называется «Апокалипсис». И в ней очень много, в этих сериях работ очень много перекликается с этой ранней работой. Поэтому получилось, что память, время, художник – это вот прямо очень про папу тоже, в том числе, и про эту работу. Выставка «Художник. Время. Память» продлится до 8 октября. У горожан и гостей столицы есть уникальная возможность погрузиться в исторические события прошлых лет и сохранить их в памяти. Алика Трапш, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение.